Воскресное утро 28 июля заполнилось Устюжаном десятками тельняшек и бескозырок. Моряки с размахом отмечали свой профессиональный праздник. Под Андреевскими флагами собрались десятки военнослужащих ВМФ. Торжественное построение началось в сквере Речников, откуда праздничным шествием моряки проследовали в парк культуры и отдыха. После пешего марша они пересели на автотранспорт, морские флаги сделали круг по городу и вернулись в парк, где состоялся праздничный концерт. Для моряков со сцены звучали любимые песни и слова приветствия, играл оркестр. Даже периодический дождь не заставил моряков покинуть праздничную площадку. День ВМФ в Великом Устюге удался.